Здравствуйте. В Донбассе перемирие, под свисты пуль. Но, слава богу, перестали грохотать установки залпового огня, которые вырывали квартал за кварталом из Донецка и Луганска. Перестали плюхаться тяжелые снаряды дальнобойных гаубиц в дома престарелых, превращая обитателей в кровавые кляксы. Начался обмен военнопленных. Изнуренные, раненые, истомленные, волоча кровавые бинты, люди покидают места своего пленения. Казалось бы, все, слава богу, блаженные миротворцы. Однако некоторые пункты Минского протокола вызывают разногласия и сомнения. Они сформулированы неясно, туманно, подвержены разным толкованиям. И это порождает дискуссию как в российском обществе, так и в самой Новороссии. Некоторые говорят, весьма с истерическими интонациями, что Новороссию сдают, Новороссию сливают. Это далеко не так. Ведь недаром лидер Донбасса Захарченко, вернувшись из Минска к себе в Донецк, заявил, что суверенность Новороссии, как независимого, отдельного, завоевавшего свою независимость государства, не подлежит сомнению. Просто эти размытые, неточно сформулированные пункты протокола были необходимы для того, чтобы договаривающиеся стороны Донбасса и Киева сели за стол переговоров и стали обмениваться не пулями, а словами. В конечном счете, эти крайние позиции рано или поздно будут заявлены. Киев заявит, что никакой отдельно взятой Новороссии, и Донецкой и Луганской республик не существует и быть не может. Существует только одна неделимая Украина с единой конституцией и с единым взглядом на все внутренние политические и культурные процессы. С другой стороны, люди Донбасса скажут: нет, Новороссия – это государство, за которое мы платили кровью, которое состоялось, и мы не желаем быть в составе единой Украины. Эти две точки зрения, когда они будут заявлены, они породят длительный и мучительный переговорный процесс, систему компромиссов, который будет длиться, быть может, даже десятилетия. Но сейчас, слава богу, перемирие. Но одно дело побеждать и сражаться на поле боя, другое дело строить государство. Необходимо строить это государство, а для этого нужен мир. Необходимо провести выборы, необходимо будет избрать президента. Не говоря уже о том, что старикам и пенсионерам надо будет выплачивать пенсии. Нужно создать государственные институты, которые позволят восстанавливать инфраструктуру, ремонтировать дороги, создавать новые коммуникации для электричества, воды. Предстоит огромная, гигантская работа по формулированию мировоззрения и идеологии этого государства. Потому что если нет идеологии, нет и самого государства. Когда я разговариваю с полевыми командирами и спрашиваю их, какое государство вы хотите строить, они смущаются и говорят: мы не знаем. Мы знаем только одно, что в основе этого государства должна лежать совесть. Мы будем строить государство совести. Но что такое совесть? Совесть – это справедливость. Значит, государство, которое они хотят строить, ради которого они сражаются, умирают, это государство справедливости. Совесть – это глаз Божий в душе человека. Значит, государство, которое они будут строить, это будет государство божественной справедливости, устанавливающее справедливые отношения между человеком и человеком, между народами. Именно такая модель складывается сегодня среди грохота взрывов, среди стонов лазаретов. Они строят там, в Новороссии, государство русских. Они отстаивают русский язык, они отстаивают право русских сочетаться с русским миром, со своей родной верой, со своим родным православием. Но это не вовсе русско-националистическое государство. Отнюдь. Это не Республика Русь. И это не Новороссия для русских. Русские здесь рассматриваются в пушкинском смысле. В том смысле, в котором трактовал слово «русский» Достоевский. То есть это вселенскость, открытость миру. Именно такое представление о человеческом поведении ложится в идеологию этого будущего государства. Слово, новое слово жизни, новое слово мира, оно зреет на устах сегодняшней России, сегодняшней Новороссии. Недаром помогать ополченцам Донбасса стекаются со всего остального мира. Французы, каталонцы, шотландцы, сербы, британцы. Они едут сюда для того, чтобы принять участие в создании
этого нового мировоззрения. В Донбассе мир. Хрупкий, ненадежный, но мир. Блаженные миротворцы. Всего вам доброго.